завжди у неділю о 20:00 ми відкриваємо наш жіночий журнал із Катюшою Янтарною, нашим стилістом. Привіт! Привіт! І сьогодні ми продовжуємо обговорювати літні образи. І цього разу поговоримо про... Сегодня у нас будет интересный образ. Это такой более стрит-стайл, сочетание несочетаемое, эклектика. Отож, якщо я правильно розумію, стріт-стайл – це майже завжди джинси, так? Ну, как элемент может присутствовать, но нет, не всегда. Не всегда, но... Все-таки основні правила стріт-стайлу розкажи нам, нагадай нашим телеглядачам. Значит, здесь важна индивидуальность и сочетание таких вещей, которые не характерны по стилю. То есть здесь сочетание идет на контрасте. Например, сочетание романтики с спортом. Спорт-шик – это элемент стрит-стайла, то есть, например, кеды и платье романтическое. Да? Или сегодня у нас будут джинсовые шорты. Это стиль деним, который сочетается с такой романтической этнической блузкой, с кружевом, то есть тоже немножко другой по настроению. Які речі, в принципі, комбінувати не можна? От, ну, я ж думаю, не можна комбінувати, наприклад, спортивні штани і блузку. Вот что еще зовсім не конечно, можно? Это спорный вопрос. Сейчас, на самом деле, вообще грани все размыты, сочетают абсолютно разные вещи. Ну, это, конечно, должно быть правильно сделано, потому что, ну, очень легко здесь выглядеть безвкусным, то есть какие-то правила нужно соблюдать, но построение луков сейчас модно именно на контрасте. Вот как ты говоришь, ну, типа спортивные штаны, да, и какая-то блузка. Як правильно комбінувати кольори тоді? Якщо речі різних стилів, це зрозуміло, а кольори? Ну, это отдельная тема, это должна меня пригласить вообще на отдельную передачу, потому что, ну, есть сочетания контрастные, комплементарные, это когда два ярких цвета, есть аналоговые, то есть в цветовом круге они находятся близко друг к другу. Есть, например, монохромное сочетание, это белый, черный, серый, то есть образ в таких цветах может быть построен. То есть здесь несколько правил, и их достаточно много, ну, 4-5 основных сочетаний интересных. Тобто треба все-таки пошукати десь в інтернеті, почитати ту інформацію, поки ми її вам не розказали. Що ж, я зрозуміла, джинсові шорти як такі, в принципі, з чим зараз носять? З чим їх одягають? Можно обычно самый простой вариант, это, естественно, майка, футболка, да, кеды, джинсы, кеды или какая-то обувь в спортивном стиле. Или вот от противного джинсовые шорты, рваные джинсы тоже сочетают с красивыми такими блузками, с воланами, вот модные с открытыми плечами блузы. Это вот тогда создает именно тот модный лук, когда сочетается, где что-то романтическое сочетается с чем-то рваным, небрежным, таким вот спортивним. Чи можна комбінувати, наприклад, джинсові шорти і там джинсові кеди, або джинсові шорти і джинсова жилетка, або там куртка якась? Так, можна? Ну, в принципе, можно, да. Це потрібно, щоб тканина джинсова була одного кольору, чи різних, чи як? Ну, здесь тоже могут быть разные варианты. Почему? Потому что вот буквально недавно было модное сочетание Total Denim. То есть это когда весь джинс, он весь идет в одном цвете и в одном стиле, да, как костюм. Но у нас, я бы сказала, это не прижилось. То есть все-таки у нас как-то сочетают разносортные вещи. Ну що ж, я пропоную все-таки подивитись на нашу Юлічку, незмінну нашу світловолосу модель. Вона вже перевдяглася, як ти там думаєш? Я думаю, да. Ну що ж, тоді зустрічаємо.
образ у нас сегодня от магазина Brand Mix. Значит, мы видим здесь сочетание блузки, как я уже говорила, да, с шортами в стиле такого небрежности, да, стрит-стайл, то есть они потертые, рваные. Точно так же эта блузка будет актуальна и к рваным джинсам. Обувь у нас в металлическом оттенке подчеркивает свечение на джинсовых шортах. Квадратный каблук тоже очень модный в этом сезоне. То есть я специально не выбирала сюда какую-то типичную обувь типа кед. Хотелось вот подчеркнуть, все-таки сделать акцент на блузке и подчеркнуть вот эту женственность. Поэтому у нас сегодня босоножки. Светлая сумочка светло-голубого цвета дополняет этот образ. То есть здесь нету какой-то такой яркости, дерзости. Все очень такое нежное, пастельных светлых оттенках, которые непосредственно к лицу Юлечки, так как она у нас светлый колорит внешности. Очки тоже с металлической оправой в стиле casual, такие вот типичные молодежные интересные очки с необычной оправой. Ну і що ж, мої хороші, от ви тепер знаєте, як модно обіграти таку звичайну і буденну річ, як джинсові шорти. Виявляється, її можна носити набагато більш різноманітними способами, як ви, можливо, до цього думали. Я дякую Катюші за її майстер-клас. Я дякую Юлії за те, що вона, як завжди, була просто дуже красивою. Звичайно, я дякую магазину, який гостинно прийняв нас у себе. І, власне кажучи, прощаюся із вами до наступної неділі. Щось знову вам розкажу, дуже цікаве, але поки що не скажу. В будь-якому випадку побачимось.